информация про використання. Предлагаю внести цей пункт в інше. И... У мене ще Давай, да, да, Я, измяю, Это я вам... Сейчас, спасибо, да, У нас хотела, там надо, школа на рынке, фронта обратилась тяну, вопроса, тяну, нам должны да, то то разные вещи, то есть стадион, полностью аренду продолжить. Активно дополнительный. Ну вот, металоги в 15,2 квадрата. Есть, есть. Так, що ще дополнительно? Да, продовження. Допомню, ще продовження этого дозу, чтобы я подумаю, що не для кого мы будем. Давайте, чтобы не забыть вот этих два пункта, просто проголосуйте. Вот Принять до видома информацию про выкорректание комплексной целевой программы. То есть кому интересно, пожалуйста, мне познаком. Кто за? Так война же не Одного за. Теперь другой пункт. И что голос. Продолжить дозвил на поліпшення по объекту Петропавла. 53. А в школе закупали. Мы голосовали, да. Просто 12 месяцев прошло. Це... Надо продлить, потому що не успел человек оформить документы. Ну ми надавали, да. да. Це... То есть ставлю на голосування. Хто за? Я утримую все. Да. Кто за? Показуйте. 6. Объем примерно. Теперь давайте пригласим людей, які есть. Первые. Значит, кто там у нас? Ну, там э... у нас есть спортсмены? Нет, нет. Есть, и Давайте... в есть... э, первых жены за замок mm -hmm. Да, если за майбутнее. Ты, а ты, ты, ты знаешь, сейчас скажу. Же... Да, да, да. Туалет дорогой. Это

Рассматривается опять ваш вопрос, продление договора аренды. Значит, честно говоря, был приятно удивлен. Приятно удивлен. У кого есть вопросы?

да. Можно? Да. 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 Так, давайте там еще один человек этот. Татьяна Александровна, вопрос. Василий Иванович, Татьяна можно вопрос задам? Пока не зашел человек, значит, э, Зададим Ну, мы сейчас объясним, что надо идти спортивная школа для продолжения договора аренды Петрославской 91. Это подвал под курсом велосипедов. Ну, были на проверке, понятно, все видели. Единственная просьба. Мы сейчас ну, посовещаемся. Ваш вопрос рассмотрен. Есть возможность, то, что мы с вами говорили, чтобы вы планировали на следующий год заложить какие-то косты, чтобы вам выплачивали хотя бы немного за аренду из бюджета? Можно еще потом? Вопрос, что вы могли бы уточнить с уксом, в чем у вас там пересечение, что у вас вообще развлекательно? Нет, они уже нашли. Там не, не в этом там был вопрос. Там вопрос был не в, не в этом. Я бы помог. Проблем, мы с за просто столкнулись, вроде как, в этом коммерческом Я еще объясню вот. по честных. по-честному. Значит, мы сейчас вопрос ваш рассмотрим. Единственный э, вопрос, сколько в районе допустим, хотя бы сколько гривен, чтобы на следующий год... Чтобы не одна гривна, Да, да, да. Вот, чтобы вас... Если 300, 400, 400, 500, для вас это сумма. нас это очень Для нас очень... это, ну, мы думали, вот думали, это получается. Вот, ну, значит, мы за мы, училище думали. Варили... мы думали, у Дажмайна платим где-то в районе 400 гривен. Плюс коммуналка, плюс. Нет, понятно. Ну я мы... же хотя бы тысяч, бюджета уже не руны. Не 12. То есть это уже Это вообще это не очень... будет никаких мы... выникать. Сколько сможете? Сколько вам область даст? Да? То есть проработайте этот вопрос и где-то там через время проинформируйте нас. Телефон мой есть, то есть, чтобы этот вопрос рассмотреть. А мы сейчас... прошу учесть, если не это помещение, котором отделение велоспорта с 1947 года ну, вот, подвал, тренажеры, станки... Велоспорта. Ну самое главное, велоспорта, что там станки, там база, где они ремонтируются. Велоспорт в городе Сумы и в области... У нас последнее отделение осталось. Ну и самое спорта. главное, что я надеюсь там это, подготовите новых чемпионов. Да. А <как> <туда> <как> там... Если, если город там... будет помогать Но... для ждущих спортсменов. Ну, голова ваша серебряный прибор чемпионата Европы. Правильно. Вот, буквально Правильно. в прошлом году. Да. Ваша историческая секция на да. Андрея, так что там давайте. Все, хорошо. Да, да, да. Все, да. хорошо. Думаешь, Мальчик, Мальчик, Мальчик? Да. Мальчик? да, да, ну, Спасибо. Вам Спасибо. Вам Спасибо. Вам, Спасибо. Выйду, выйду, это в... вот в... это. Значит, Что предлагаю продлить на год, так, но записать в условиях, чтобы, значит, через время проконтролировать, чтобы он обратился да, к своему руководству, к областникам, чтобы выделили на следующий год в бюджет порядка 300-400 гривен за аренду в месяц. То есть ставлю на голосование. Кто за? Все, вот это вот приложить сюда Все, какие пытания было у нас Это у нас параграф 2, питание 3. Ну, да. Так, шо, пойдем. У нас есть еще? Кто-то есть, Бурбы Значит, бурбыка хайп пока подождет, малюки ей. Хай пока бурбыка подойдет, ложки подойдет. Слушай, ну, вот давай только было. так. Да. Я тебе просто... Надо уехать, чтобы э, не было какой-то войны. Но когда сделают те помещение? Пускай а сделают сначала, потом я буду разговаривать. Пускай сделают. Сделайте помещение. На сегодняшний момент я знаю, что ситуация очень сложная. Если бы этой ситуации не было, мы о чем-то говорили. На сегодняшний момент ситуация действительно очень сложная. Встал на голосование, Саша. Да. На ну, вот. э, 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 Значит, поступило предложение... Продліть договор оренди на год. Вот, Хто за? Прошу голосувати. Хто вас держав? Оренду на крепость. Бурбики там крепость. Не бурбики там крепость, а це крепость так, в городі проїзд. В оренді у бурбиці. Ну так в оренді у бурбиці. Він орендує, не вона його. Я приглашаю його, так? Фо бурбика? Позицию, наверное, так надо сначала выслухать да. позицию. А будем запросить. Почекайте, почекайте. Ну, Давай. Давай. да? все, все больше не задержу. Спасибо большое. Всего доброго. Всего доброго. Всего Отцу привет. Отцу передашь привет. От Коваленко. Отцу привет. Сто лет не видел. Можно же тоже так и понаписывать. Саша, Саша, у меня 10 минут сейчас. Вы сейчас не забывайте Арину Павловну. Можно еще женщину по школе да, фузиться? Да. Давайте да. мы сначала проголосуем. Суда. Значит, формулирую, Юль. Итак, питание ну, по ФОПу, да, вот, мы же предприятия вот, их Что в этом договоре? Ну, я понимаю, да, спилпрация, там, благоустрия, ну, можно же там такие записать позиции, что у него аренда за місяць буде там у три рази більше. Якщо... Давайте, там, це подиваємо. ж продовження якщо, договору. Якщо напише парк такі позиції, він першим зараз прибіжить і влади до цього. Коля, коля, зараз голосуємо за питання про продовження терміну Ні, договору. Он, он, он задовжує, Ні, ну я конкретне питання. Не. Ми конкретне питання. Є договори. Конкретне питання. Предприємець, який знаходиться внутрі території дитського парку, морально має допомагати дитському парку? Так тоді треба написати договір морально. Так еще морально. Я еще раз а, Он да. ходит через территорию. Должен территорию облагораживать, через которую... Должен. Ну, требует тогда должен написать. Так вот скиппар, так не парк, Так вот детский парк пускай разрабатывает и предлагает эти вопросы. А вопрос. если вы не... Согласны, можно же предложить одну? Я, я тебе расскажу, что с ним. Скрип. Я поговорю с ним. Говорю, ты можешь летний сезон тысячу гривен пересчитать на детский парк на уборку территории. Тысячу гривен. О, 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 тысяча... Он сказал, это много нельзя. Я его послал. У меня с ним никак с Владом никогда отношений не было никаких. Ну, тысяча гривен для предприятия, которое у него там обороты да, Я не Нет. знаю, тысяча, а что тысяча. Вот сейчас все это конкретизирует. Конкретизирует. Коля, да, Вот я конкретизирую. Разговор сейчас. Вот Малюк вел разговор. Не о деньгах. Малюк рубил разговор. О взаимоотношениях. О взаимоотношениях. То есть имеет ну, име... помощь, но не имеет... Да, имеется в виду, если он будет, то, чтобы тот принимал участие. Вот это... О, все. говоришь. Я читал на диснимации. не смог, Такий пункт, что половина уплаты, товара, благоустрою, там наличные депутаты, компания дельта. Данная ситуация не запустит, что кому нет. Значит, ставлю на голосование за умовы заключення договора на благоустрой. Все. кто за. <плакова> за? Малют была... попросил за умову да. заключения. Да, да товар, услышите, что баба. попросил Малют? Саша, я три года директор детского парка, еще раз объясняю. Но за деньги мы не можем Это, это скользкий вопрос, да. по рубльке. За деньги мы не можем сейчас... Да не говорить. за деньги вопрос. Вы спросили, что человек за земле лет сделал в этом крепости? Там хоть что-то сделал? Там перила другим. Другим, детям руки режет. Вы спросили, что он вложил хоть копейку в эту крепость? Ему крепость нужна для того, чтобы свою территорию 10, 10 соток вот для нее держать в Потому что, чтобы привязаться до земли. Ему эта крепость нахрен не нужна. И он это прямо говорит. Так о чем вы говорите тогда? Вы сказали, а что это... Да, это говорим и Конкретно давай ставить. Вопросы конкретно. Он должен. то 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 Мы туда вот с торговом перед комиссией Я ему сказал, что первое озвучить, это хотя бы какая-то реконструкция. Безопасность в этой крепости. Безопасность для детей. Ты когда был последний раз в детском парке в этой сходи с ребенком, ты все поймешь, мои слова. Второй момент. Пожалуйста, чтобы ты помогал парку, элементарно. Стоит возле него код. Он код записан от него, от Бурбыки. Пускай там какие-то 300 гривен платят за литр на кота, что он наклоняется. Бурбака, не, я ничего не буду платить. Так а что ты поможешь детскому парку? Через себя все бай, люди кинес, ходят. Так давайте тогда пропишем контейнер. Прошу революцию с целыми глазами, а ты меня весь на ты Ты сейчас директор парка? Так чего ты Морально тяжело. Но если они находят общий язык. Они находят, они только познакомились. Ну ты подожди, они расчет время продолжения. А? Есть нема. время? Он, мы же перекладывали. Почему сегодня комиссию А что нема? Что? Да, жилет у вас можете продавить. А я бы а забрал. Но у нас она, она, он нас пролонгируется, он без она, всяких. Питание конкретизирует. Вот тыждень, ну тыждень же можно, да? Да. Да уже когда заканчивается срок Когда? Да, я, я занят, я на комиссии. 11 а квитня? Ты, же, ты я, не я, не я не знаю, я на давайте. Давайте перенесем на неделю, пускай они взаимопонимают. Они только познакомились. Значит, давайте. На... Шо Шо скажи, скажи ты ты вот я говорю, у балл... час сидим, два вопроса. Значит, давайте так. За умовы хай малюк заключает договор, вам предоставляет срок ему Предоставляет на следующий месяц. Все, давайте за. Пошли, Пошли по Зараз ще ось буде. Поприйняття до комунальної власності, територіальної громади, суми, віруховуємо. Від сумбу. Гуртожитки, Харківська, 22, Римського Корсика, 10, Курський 143. Иванович, це, що попродавали вже друг другу. Василь Іванович, що це кімнати. Кімнати по цим трьом гуртожиткам. Конкретні кімнати. У них є сябират? Да. Це тих людей, у яких всі документи є. Да. Да. Так, все, чутусі. Є сердера, все. Все. є стіна. Да. Тут кристии, Фактично, ми просто були на комісії разом. Фактично, ми відкриваємо їм приватизацію. Ну, Вони вирішили, що ми засідали. Ну, людям нормально. Поставлю на голосування. Хто за? За. Я так это пишу. ну у меня машина. Еще да, одну школу. Давайте это. Я вот да, а так сиду с тужерной машиной. Ты что? Пока что. У меня не будет тужерной Мы видим, где поездили. Семенчик, пять секунд. Ну давайте. Один от четырех. Ну потому что я один. Говорю, я за три должен уйти. Не Давайте голосуем. Что? За что? Опять любимая школа Фрунзе. Хорошо, за. Просят на Металлуро 17. Есть свободная комната, там сложены пока стройматериалы, не хватает помещения для раздевалки Похожение для, для мантика. Есть, Что? есть. и есть суме. деньги на коммуналку. Управление монет, я думаю, буду не против. Нет, 11. А, 11. 11, да. 11 мы вот. Седьмой, первый пункт. Я уже это меня Прошу пить потому что ну, детям не тебя передевают. А, а сколько там ставлю 15, на голосование? Пятнадцать и два квадрата. Раздевалка пятнадцать и два квадрата. Получите. Спасибо. Да мне лично ничего не надо Так, первый второй. Другий про надо дня сгоды распадильных шкафы в газопроводе. Значит, мы систему выработали. Это опять же ну, okay. про принятие до коммунальной власти. Okay. Мы so of... доручили кому? Исполкому разработать систему, yeah. как нам, методику, как нам с этим делом yeah. Yeah. поступать. Well, Поэтому have... ну, have... до know, конца have... года have... мы должны... Разработать и принимать, то есть надо брать с них паевые <свот> кошки. Что мы, мы сейчас делаем? Мы не сейчас не отклоняемся. Переносим все. на следующей. Да, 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 не, не, не переносим, а отхиляемся. Кто за хорошо обязал исполнитель? Да, исполняем. Потом написать они до конца года должны разработать методику. То есть, чтобы новый бюджет формировать, Я сколько помню, уже депутаты за комиссии. Так вот, эти питания постоянно и постоянно Мы в прошлый раз. Все, те, которые Тебе старые вопросы до 2000-2001 -го года, мы приняли а мы на прошлой комиссии. А? Все, пишут, да, Все да. до 2005, те, которые от людей. Да. И те, которые от людей будут выникать, мы будем принимать. А те, которые от Фердорченков и новых, там, да. они а. сейчас придумали новую мульку, создают совет жильцов, а им, оп! И кихари, потом, не знают, да. что с ними работать. Вони считают из них деньги, Саша, сумма из них... А них. а, мы, а из них. А мы, из них. Давай, про этот... круговорот будет гроши. Сашка, сашка, Любая компания, которая... Саша, кому надо работать методику? Любая, любая... Мы же поручили исполку, ну, этим. Любая компания, яка будет, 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 яка будет, будувати шкафы, газопроводы, эти гроши везде из тех людей, для которых... Они и так берут. Не, они и так берут. Мы же на прошлой комиссии, где протокол прошлой комиссии, там должно быть отображено. Значит, третий вопрос. На не с годы на списание балансу значит, Зинаиды эстакады. Во-первых, не эстакад. Василий Иванович, да. я не знаю, почему. Будивля с эстакадой. Ну, будивля. Будивля а я с эстакадой. Написано правильно. Видевля с эстакадой. Это в углу на стоянке. Короче, надстроечка эстакады. Но на ней построена когда-то там была высоковольтка. Ну, запитывала больницу, я так понимаю. Потому что там щитовая до сих пор написана. Но вот, самый... Вопрос плохой в этом деле, что она заходит на территорию аптеки верно. метра Земельный, два да. туда, Земельный кто С будет разбирать. Потому что там надо будет восстанавливать забор. Ну, То все, есть разбирать везде, она чтобы... больница не нет, нужна. Там она рушится что там, чтобы не собирались бомжи. Я все понимаю. Кто будет разбирать? Нет. Потому что надо восстанавливать забор. Вот это выникли пытания. Нет, нет, так взял обязательства и гарантию дал главврач. То есть, то есть, это записано. Да, да, есть. да, да. Все, нет, тогда, тогда, предлагаю Просто выносить на сессию. Компомен, mm -hmm. тогда mm -hmm. предлагаю на сессию. Кто за? Mm -hmm. давай, шу, Ну, за стакан. За стекат. Третье питание на сесії. Шесть. Значить, опять мереж водопостачання, водовідведення від товариства на ну, okay. чого. Предлагаю за... до опрацювання. Відхилити. Так, да, про надання згоди до прийняття отсумбуда газових шкатів газового на доопрацювання. Чванкин. Опять газовий. Газоопрацювання. Ну, про передачу. Так, Фрудзиніс ми проголосували. Так, 8, 8, 8. так, про зарахування до комунальної власності, територіальної громади міста Суми закінченого будівництва об'єкту реконструкція мереж електрозабезпечення до житлового масиву СНАУ. То, Значить, це это по уксу. Это да, не это не роботи. Да, Значить, да. розказую, як, як підрядник, який виконував ці роботи. Mm -hmm. Значит, это дело было затеяно для того, чтобы людям провести и поставить счетчики в их дома. Это дело...